Приветствую всех, кто заглянул на мой канал. Сегодня 1 марта, весна календарная начинается. У нас еще лежит снег. Сейчас многие уже закупают семена, высаживают рассаду, кто-то уже давно все уже озабочены новым сезоном. А у меня еще остался должок с осени. У меня остались кучи несожженные. Что это за несожженные кучи? То, что мы опиливали наше большое дерево и некоторые кусты. А сейчас хочу вот этими кучами сваленными, хочу сейчас попробовать заняться. В виде эксперимента беру только старую газету, спички, перчатки и попробую поджечь. Специально не беру никаких горючих материалов, поверьте мне на слово. Ни жидкости для разжигания костра, ни бензинов, ни керосинов, ничего. Пойдемте попробуем. И вот эту кучу мне надо будет сжечь. Видите, листики от лозинки остались. Тут же и репьи, конечно. Что же за участок-то без репьев? И вот эту надо кучу сжечь. Когда меня учили разжигать костры, я запомнила очень хорошо одну вещь. То, что береза для этого самое первое дело. Вот это у меня веточки березы. У нас вот на участке растет береза очень большая. Она часть веток роняет, я их подбираю. Лучше, конечно, использовать бересту. Береста сейчас под снегом, поэтому вот этих сброшенных веточек я набрала. Но здесь видно еще, можно угадать, что это именно береза. И листики вот. И вот тут сережки, видите, проглядывают. Это все береза. И вот эту березу я сейчас положу. Это, может быть, вот такой совет. Конечно, многие его знают и без меня. Конечно, многие в своей жизни развели кучу костров. Но вот, может быть, кто-то и будет из тех, кто не умеет разводить костров, или кто попал в какие-то житейские ситуации, когда его этот костер надо развести, а бывает, что и ничего нет, кроме спичек. Тогда поглядите вокруг, найдите дерево березы, и я так думаю, что это дерево вам поможет. Попытка номер раз. С первой спички. Простите, сам момент в кадр не попал. Неудобно одной рукой все это делать. Так, ну вот, пока горит. Немножко ветерок сегодня легкий. Видите, еще снег лежит. Это не у нас не постановочные кадры. Так. Очень я люблю жечь костры. Я даже сначала одно время думала, что вот знаете, как по гороскопу бывает, там стихия земли, огня, воды. Я думала, у меня огонь. Нет, у меня не огонь, у меня земля. Я понимаю, что я земледелец, что я люблю копаться в земле. Разгорается. Более-менее сухие дрова были. И с одной единственной спички вот это я зажгла. Ну и береза помогла, не забывайте. Разжигается. Зола она потом пойдет на участок. За зиму я даже соскучилась немножко по кострам. Может быть, вы спросите, а что же ты тянула, красавица? Почему не сожгла это все по осени? Но у нас долгое время был объявлен режим пожарной опасности, или как, безопасности, противопожарной безопасности. В общем, запрещено было разводить открытый огонь. И пока я тянула, и сразу бац, и неожиданно выпал снег. Как всегда неожиданно наступила зима. В общем, я что хотела донести-то в этом видео до вас? То, что вот именно березовые веточки
береста от березы, ну и немножко сухой газеты. Помогут во многих таких жизненных неурядицах, которые бывают порой с нами в нашей жизни. Вот можно развести огонь. Даже причем можно это сделать и почти с сырыми дровами. Если, конечно, достаточно будет у вас этой березы, чтобы поддержать первое время огонь, чтобы дрова занялись. Мартовский день все еще короток, хотя, конечно, он уже и длиннее, чем февральский или январский. Но вот уже солнышко садится. Небо пока еще голубое-голубое. Я вам себя сегодня не показывала, потому что, знаете, женщина в рабочей одежде, одетая для работы в саду-огороде, это страшная сила. Это как индейцы боевой раскраски. И это без предупреждения нельзя. Понимаете, да, о чем я? Неподготовленному человеку это нельзя. Ну, поэтому вот смотрим на огонь. Сожгла много, спина мокрая, устала. Пойду сейчас чаю попью. А вас благодарю за то, что вы побыли со мной несколько минуток. Смотрим с вами на огонь. Люблю я это зрелище. Наверное, многие любят, да? Это как вот говорят, как огонь горит, вода течет, и как другие люди работают. Ну, или, может быть, как-то другими словами, но смысл тот же самый. На этом, наверное, я с вами прощаюсь. Прошу вас поддержать меня пальчиком вверх. И можете подписаться на мой канал. И я вам обещаю, что мы с вами еще увидим что-нибудь интересное. Обязательно, обязательно. До следующей встречи. С вами была Марина.